Ремонт в подарок. Согласно решению депутатов областной думы, все ветераны должны встретить юбилей Победы в комфортных условиях. Для этого выделили по 36 800 рублей на каждого фронтовика. Правда, сначала необходимо доказать, что ремонт действительно необходим, а затем дождаться, когда переведут средства. Оксана Лючева выясняла, есть ли шанс закончить работы у ветеранов до 9 мая. Мы его наружу там утеплить. Иван Андреевич, речь идет о том, что вот это помещение утеплить снаружи. Да, снаружи. А внутри трогать ничего не надо. Ничего не будем, нет. Все понятно. Иван Андреевич определяет фронт работы. Он в числе ветеранов Великой Отечественной войны, которым на ремонт жилья из областного бюджета выделяют по 36 тысяч рублей. В районе таких, как он, более 150. Местные власти признаются, инициатива региональных парламентариев своевременна. Вот только новый закон до конца не проработан. Сама процедура получения этих средств, оформления документов очень забюрократизирована, к сожалению. И ветерану нужно, или его представителю, быть в администрации несколько раз. Нужно, как говорится, найти предпринимателя, который выполнит работы, договор заключить, в банк сдать документы. Часть средств из областной казны в район пришли 2 недели назад. Подрядчики, которые будут делать ремонт, уже побывали у ветеранов и подготовили сметы. Однако к работам до сих пор приступить так и не удалось. Из-за бумажной волокиты строительные компании так и не смогли получить деньги. Кроме того, сейчас многие обеспокоены тем, что 36 тысяч рублей – это недостаточная сумма, чтобы полностью отремонтировать жилье ветеранов. Как быть в случае, если сумма будет больше, чем 36 тысяч? Здесь мы будем искать источники из Фонда Победы помочь. Депутаты готовы дополнительно выделить еще 300 тысяч рублей. Рассчитывают и на финансовую поддержку бизнесменов. Но и это не единственная проблема. Сейчас в некоторых селах появились мошенники, которые пытаются заработать на ремонте жилья ветеранов. Они оформляют деньги на свои фирмы, а потом исчезают. Фронтовики должны быть более внимательны при выборе подрядчика. Мы предупредили ветерана, чтобы они были осторожней при заключении этого договора. И как только на руках будет именное свидетельство, то мы просто порекомендуем им предпринимателя, который выполнит работы строго по себестоимости. Кстати, на организационном совещании, которое у нас прошло с предпринимателями, дана, как говорится, выработана четкая линия, что на этих видах работ зарабатывать нельзя. Однако, несмотря на все сложности, бизнесмены и местная власть обещают часть работ закончить еще до 9 мая. Полностью же отремонтировать жилье ветеранов планируют до конца этого года. Оксана Лючева, Олеся Зубарева, Олег Бирюков, ТВ-центр «Маркс».